Всем привет! В этом выпуске мы посетим две достопримечательности в окрестностях Чангмая. Сначала отправимся на водопад, а потом на каньон. Доброе утро! Мы приехали сегодня на водопады. Вход стоит 100 бат. И здесь несколько уровней водопадов. Мы поднялись на скутере немножко в горы и идем смотреть первый водопад. Здесь такой забавный знак, типа вход и два уровня наверх и вниз. Мы не очень знаем, куда идти, но мы решили посмотреть оба. Пойдем сначала вниз, поближе к водопаду, а потом посмотрим сверху с другой стороны. В общем, этот водопад состоит из каскадов маленьких. И пока поднимаешься в горы, встречаешь очень много маленьких водопадов, которые идут вниз к склону. То есть очень интересно, и где-то здесь около 10 уровней. Мы сейчас на 6-м. Вода очень холодная здесь на самом деле, потому что она спускается прямо с гор. Мы провели пару часов на водопадах. Здесь очень здорово и за счет деревьев прохладно. Сейчас мы едем на каньон. По фотографиям выглядит очень здорово, так что надеюсь, там будет круто. Приехали на Гранд Каньон, и на самом деле сейчас 2 часа дня, очень жарко, поэтому ждем не дождемся, когда будем купаться. И здесь еще построили что-то типа аквапарка, там такие надувные всякие штуки, горки. Смотрите, какая красота, выглядит очень здорово, водичка зеленая и, я думаю, чистая. Но такой прикол, что нас спросили при входе, будем ли мы плавать, мы сказали, что да, и по правилам надо одевать спасательные жилеты. Мы будем плавать в спасательных жилетах сегодня. Смотрите, с этой стороны развлечения можно взять каяк, можно купаться, так что за мной есть вышка, можно попрыгать. А с другой стороны, я так понимаю, уже больше аквапарк для детишек, там такие надувные городки для игр, горки и так далее. То есть очень классно, и сюда можно как детям, так и взрослым прийти. Ну что, здесь очень здорово, мы уже пару часов купаемся. За мной вышка, мы с нее прыгали. Там 8 метров, наверное, очень страшно было. All I need.
За мной вышка, мы с нее прыгали. Джей прыгнул с GoPro, и на руке крепление у него было, она отвалилась и упала на глубину. А в озере здесь 30 метров глубины, поэтому, соответственно, нам самим достать невозможно. Но мы такие не первые, поэтому у них есть такая услуга, как дайверы. Они вызвали мальчика, он нырнул, достал нам камеру. За это платишь 1500 за обычные аксессуары и 2000, если это GoPro. Так что Джей сейчас пошел забирать нашу камеру, дайвер достал нам ее. Так что не без приключений сегодня. Ну что, уже начинает темнеть, поэтому мы уезжаем с каньона. Нам здесь очень понравилось, мы решили, что приедем еще раз, потому что здесь через стенку есть еще аквапарк. И в следующий раз мы поедем туда. Но здесь, на самом деле, нам очень понравилось, потому что стоит всего 100 бат. В эту цену включены все развлечения, которые здесь есть. Вы можете брать надувные круги, всякие сидушки, даже каяк можете взять и попрыгать с вышки. Единственное, что здесь платно, это вот эта зиплайн, которая проходит через весь каньон, но мы посмотрели, она идет очень медленно, с нее нельзя спрыгнуть в море, поэтому, мне кажется, это не стоит своих денег. А так, на самом деле, очень здорово, есть все условия, есть ресторанчики, просто магазинчики, где можно купить воду, либо фрукты, и очень хорошие цены. То есть советую сюда приехать обязательно. И на самом деле в Чангмае самый прикол, что здесь нет моря. И в такую жару это отличное место провести день, покупаться.